Sivogna prigatore, un taccone mia, vai pesce bomba! A verne, bombetta! E si il video! Non è una spugna, ciao, Marco! Grande <sussurra> Cosa vuol dire bombette e dove si trova Martinafranca? Martinafranca è, niente, è un clue, una, una città in puglia. puglia, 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 io, Napoli, oh, non... puglia. è una città molto grande. Il cavallo dell'Italia. Martinafranca è una città molto piccola che si trova in una città. C'è un tipo di tradizione che ci ha lasciato bombette da molto tempo. Ho capito, in Puglia c'è molto mare, И, и там есть много морепродукты, но есть и горы, да. поэтому есть горы-продукты. Горы-продукты да, бомбет. Бомбеты. Бомбеты, бомбеты. из свиной шеи. Да, ну это. что, э, начнем готовить Он эти чинял, бомбеты. Бомбет, они такие маленькие, Ору. так называются, потому что они ядерные. Да. Они вкусные. Такой, а, Я забрал ошей. Ощей, какой кусок мяса, если какой чуть-чуть жир, когда э, какой кузна, когда ты делаешь вот эти рулеты. Мякно. Ну надо его как-то почистить. Да, да. я чуть-чуть почистить, я чуть-чуть косты, потому что? что у нас как? Как? надо без коса. потому что бомбета, когда ты кушаешь, цели кушать можно. А, цели. Да, да, Марко, я начинаю. Да, удалить. да. Удалить, все косточки, да, которые, потому что... не дай бог, что не попадут да, в, в бомбет. Да, да ваш а потом, Или а потом не, не будет хорошо. надо удалить. Надо... Удалить, удалить, удалить. Тоники, тоники, тоники. Смотри, сейчас надо порезать тоненькое, вот, вот поэтому да. либо порежете руками, а потом бить, да, бить. Да, вот это вот, когда я сейчас слайд, покажу, как, как она рука как, может. делать, надо тоненько, тоненько, тоненько. То тоненько. есть не надо такой стейк делать? Не, надо то, Цел... я знаю человека, который стейк делает. Да, делал. я, да, я тоже, я Ух ты, ты, мощнейший. Тут есть слайсер, я верну через слайсер, а потом у нас фактично делаешь. Хорошо, ты сегодня вернешься? Через 5 минут, Марко. А, Молодец. Да, Марко, что я могу сказать тебе? Сыр есть, uh, соль есть, все есть, сейчас я вернусь. Есть секрет, я мангал катили тут направо, и потом я вернусь. Здесь я видел мангал на парковке, это ты? Да, да, все готово. ушел, не факт, что вернется, потому что у него есть мясо. Что? Наверняка поехал в Мартина Франка. Если он вернется, тогда мы сегодня попробуем величайшие бомбеты. Вот. Я их приготовил в сковородку, а Пауло приготовил их прямо на мангале, на костре. То, что в парковке горит. Да, ты вернулся. Да, я сказал, что я... Обещал вернуться и вернулся. Как, ты, как, э, как, то, и как и Терминатор. Терминатор да, тоже обещал вернуться. Да. Вообще так тонко, вообще прекрасно. У нас брал сыр. Сыр? Делаешь какой? Сыр какой? Величайший. Величайший. Чеддер. А, мы взяли чеддер. Чеддер Очень вкусный. Да, можно любой сыр, какой человек есть дома, можно делать. Даже, короче, не любой, он просто не знает, что иногда бывают такие странные. Величайший сыр. Главное, чтобы быстро не расплавился, чтобы что-то осталось. Иначе, иначе он слетит все и где сыр, сыра больше нет. Кубик. Смотри меня, кубик, кубик, кубик. Кубик, да. кубик, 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 Можно делать сыр, который крупко, просто, крупный, натертый, крупка, просто крупная да, Просто на меня очень согласен вот это, потому что когда все равно ты находишься, когда ты после жарина, после ты сыр внутри, потому что бомба, потому что ты надо находиться внутри, какой сыр, величай, соль и перец, хватит. Ничего не понял. Да? ничего не понял. <burge> <сес咳> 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 Лучше кубиками. <Апирец>. Соль на глаз. Немного, потому что когда на потом у нас готовишь, буду еще стоит соль И перец. Тоже на. И много. Идеальный рулет Ну-ка, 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 покажи подробнее, как, ты это делаешь. Uno. Uno. Due. Due. Нет, это потому что маленький. Маленький. Направо, налево. Направо, налево, направо, налево. Вот так, на голова. Через большой палец я вот так и делаю. Кети сыр не вижу. Где сыр? Где? сыр? Куда делся сыр? Потом найдем. Найдем, найдем. Найдем. Я чуть-чуть быстрее гранде марку надел. Гранде Марко, ты знаешь, как ты можешь на помощь меня, величать? А как, как? Инфиляре ла бомбетта. Но! инфиларе ла бомбетта. Я? Неужели? Uh, подожди, подожди, мы же договорились, что ты я сегодня ты... не буду делать ничего. In, ты заставляешь меня работать. Ладно, ладно, ладно. Ладно, будем... Пять, шесть стук до бомбетта Шесть стук. Потихонечку, da. без фанатизма, потому что нет, там времени, Марко, потому что я все буду делать ты это. Я на как быстрее ты делаешь. Ух ты, я не успеваю даже. Не успевай, Марко. Я не успеваю. Я вообще не успеваю. А? Как, как, нормально получилось? Гарда, гарда, гарда. бомбетте. гарда, бомбетте. Сколько человек у нас, Марко? У нас около 36 миллионов. Если что, еще возьмем. Да, кстати, очень стоит поехать в Мартино-Франко, очень стоит поехать вообще в Апуле, это величайшее да, да, место. Да, да. Слушай, Ты... а панировка не помню. Да, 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 можно на потом панировку. у нас делать шабомбет импанаты Ну, я, я предлагаю, давай две сделаем, э, да. это... а нет, давай да, три, да, вот оставим. Да, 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 это ста. я делаю, э... это на, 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 на паниру нас. Импанате, импанате. Olio, olio oliva. Olio di Extravergine. Extravergine. Allora, grande Marco, eh. prendiamo la bombetta. Una, bombetta. Bombettone. Due, e tre. E tre. Maximum tre. Tre bombette. E due. Due a tre. E quattro... Operazione. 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 Pagno rovesci nel suo ecco caricato, non lo so. Bombetta impanata! Bombe... Oh, una, io te la metto qua perché poi sì, le infili. tutto наверное, saccocciato su denti. è un piatto delle feste questo. Nie, ho detto che caso di c'è una cuccia. Il caso di demo, una snapuglia. C'è un caso di. La Bascrisenia ha tradizione di allacciare brace una bombetta. Castor, castor, la bombetta. Yapra, non Вот, Раз. Два Я, я, я думаю, что вот эти в панировке, они... Не, они в сковородке не будут. Не-не-не, ты делаешь вот эти вот так. -то. Давай, я, давай я делаю вот эти, uh -huh. а ты это в панировке делаешь на костре. Правда. делюсь с вами секрет. Пока мач Трукиафель ушел... Надо успеть пожарить и съесть всю мясо. Потом еще раз приготовить. Так что вперед. Когда сковородка горячая, горячая, горячая очень горячую, оливковое масло. Берем наши бомбеты, бомбеты. И прямо, прямо вот так. В Апулии, как обычно, едят бомбеты либо дома, либо в эти заведения, которые называются Фурнелло. Что это такое? Это мясные лавки, где продается мясо и все эти апулийские мясные изделия. В общем ты покупаешь мясо, сядешь, они тебе жарят именно на такую специальную печку. Это очень-очень вкусно. Переворачиваем. Опла. Чтобы давать им вкуса, внутри в том числе были готовы, добавляем немножко белого вина. Смотрите, до чего это дошло. Прекрасно. Они остались мягкими и на самом деле наши бомбеты готовы. Вот так. Вот так. И все это добро надо использовать, потому что это очень, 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 очень вкусно вообще. Здесь оливковое масло, здесь вот это бульон от мяса, здесь часть сыра, которая вытекала чуть-чуть от бомбет. Это вообще величайшее. А, вообще. Как есть величайшие бомбетте. И бомбетте надо сесть и просто так. Может быть немножко хлеб и все. Величайшее. Красное вино, примитиво, вот такое густое, черное вино, величайшее. Вот и все. Абсолютно. Больше ничего вам не нужно. Сейчас надо быстренько его съесть, пока Пауло не пришел. Не я Не успели. Гранде Пауло. Бомбетта, бомбетта, бомбетта. Прекрасно. Ты тоже делаешь бомбета. Конечно. Еще бы. Еще бы. Так. Это ты на костре. О, Вообще величайший на костре. Вот, Вообще. Это импаната бомбетта? Это вот так. Вот это, смотри, как здорово лежит. Вот так. Добавил немножко такой примоль, примолью кутрера. Это первое масло, первое масло этого года. Мощнейшее. там Мощнейшее. Ой, сюда тоже. У меня масло. Маслом. Маслом. Перец. О, перец. Вот это, вот это величайшее, это, ну, это понятно. Н не nada, una... Это мы сделали для мира. O -o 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 а это нам, это нам, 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 говорят нам, говорят Бомбета. Бомбета. Bon, <privilege> <punto>. Buono! Nutri? Ah. <ride> sì, è il suo. Sì, guarda, qui c'è il velo. Oh! E facciamo bombetta. Ci facciamo una bombe, guarda, sbombettata. Guarda, guarda, guarda formaggio! Scolca Sir, scolca Sir! Una bella sbombettata. Grande Paolo, Mastro Chiafele, Marco Cervetti, a bombette di Martina Franca. Ora, cin cin! Buon appetito! E non dimenticare primitivo. <laughs> primitivo, no. Sì, grazie.